Сегодня находимся в Кахете, я не хочу не отметить это, и погода прекрасная. Да, нужно будет как- отметить их. Да, да, обязательно. Очень красиво, очень атмосферно здесь все. Но сейчас к делу. Таур, я недавно наткнулся на твое видео, и оно набрало очень много просмотров, лайков и много комментариев. Я хотел бы, чтобы ты прокомментировал эти события, которые указаны. Да, мое видео было связано, так скажем, с туризмом абхазским и с российскими гражданами, где я говорю о том, что сегодня, грубо говоря, очень опасно находиться русскому человеку в Абхазии, так как его жизнь может находиться под угрозой. И дело даже не в криминале, а в том, что так называемые политики в любое время могут взять просто оружие и начать ходить их отстреливать. И не нести при этом никакое наказание. Я даже вот недавно смотрел, опять же, свежие новости по этому поводу, где Изида Чаня, да, это независимый, так скажем, журналист Абхазии. Иноагент уже. Ну, уже, да, ее признали иноагентом, потому что она говорит правду. В общем, она рассказывает о том, что даже прокуратура, местное МВД, никто никак это дело не комментирует. А Юрий Хагуш, хочу напомнить, он является как-никак главой Гагры. То есть, ну, такая довольно весомая. Да, весомая фигура, но при этом он может свободно взять и пойти в кого-то пострелять. И человек, да, вот он, русский мужчина, он сейчас находится в сочинской больнице, причем он впал в кому. А до этого его возили по Абхазии с одной больницы в другую, там вроде как следы пытались что-то замести. Но... Кстати, он из-за этого и попал в кому, что он очень много крови потерял, пока он попал в больницу. Да, но какое-то чудо, видимо, произошло для него. Каким-то образом получилось так, что его все-таки смогли вывезти в Россию. А ампутировали ногу? Там был разговор насчет этого. Насчет ноги пока точно сказать не могу, не знаю, но суть остается сутью, что человек при смерти, и как сами врачи говорят, что мало шансов, что он выживет. Да, стабильно тяжело. Ну вот отдых получилось, к сожалению. Я скажу так, что отдыхать в России, то есть в Абхазии, уже надо иметь храбрость летчика, как минимум. Потому что это Или уже, охрану с собой. да, это уже не первый случай, когда люди просто идут с семьей отдыхать, а это оказывается их последним отдыхом. Да, или бывает самым, такое. как минимум самым худшим их в жизни. Ну, конечно, в туризме это очень главное, да, что безопасность. Конечно. И еще инфраструктура. Ни одного, ни второго там нет. Но если из-за инфраструктуры ты не умрешь, ну да. Ну, это еще можно. Но пулю можно да. поймать, как показывает практика. Но надо же комфортно отдыхать. И ты представляешь, если ты небезопасно себя чувствуешь среди таких людей, которые занимают государственные должности, ты представляешь обычный криминал, насколько опасен там? Знаешь что, кстати, хочу вот заметить, я пока за все это время, что мы, так скажем, ведем вот эту всю деятельность, я еще ни разу не слышал о том, чтобы именно местный, так скажем, криминал какой-то, имеет какой-то вес, был как-то связан, что где-то от них какой-то турист пострадал. Потому что, если наблюдать все целостно картину, видно только, как именно от администрации люди страдают. А мотив, какой мотив, как вы думаете? Вот мотив Хагуша, допустим, это у него на национальной почве или... Он чувствует безнаказанность. Я думаю, что это там не национально, ну просто он, наверное, не знаю, перебрал. Это не первая, кстати, ситуация. Значит, это просто подкат к женщинам. Так, не подкат к женщинам, а он хочет, типа, там, чтобы выглядел крутым, но заодно у него есть возможности, да, выпендриваться. Он хочет быть и мэром, и Тони Монтана в одном лице. Но это не первая ситуация, кстати, стоит это заметить. Слышал об этом. Ну, быть Тони Монтана еще должен продавать наркоту. Откуда мы знаем? Да. Послушай, я тоже слышал об этом. Ты знаешь что-нибудь, что у него за приключения были еще до этого? Да, что-то до выборов было. Была такая ситуация, что он, так скажем, со своими друзьями, со своей компанией избили человека в Абхазии. Но это уже был человек на армянской национальности. Это перед выбором, да, был? Да, перед выборами. Это по национальной почве было, насколько я знаю. Скорее всего, да, потому что там им не нравилось, что они голосуют не за тех, кто был выгоден им, так скажем. И опять же, даже и в тот момент он остался безнаказан. То есть о чем это говорит, что сегодня, я не знаю, если ты какое-то весомое лицо в Абхазии, ты можешь делать все, что хочешь, и ты остаешься безнаказанно. И самый, что интересный момент, я опять же смотрел сегодня свежие новости по этому поводу. Падра Гумба, так называемый сегодняшний президент Абхазии, да, царь и бог,
он отказался участвовать в данном процессе и каким-либо образом наказывать Хагуша. Ну, если честно, знаете, с этим должен заниматься СГБ и прокуратура, а не президент сам. Ну, чтобы вот этим это. занимался СГБ и прокуратура, они должны быть. Но они не Институты. дают никаких комментариев по данному поводу. Ни СГБ, ни прокуратура, ни МВД. Ну, к сожалению, да, но это их дело, а не дело президента. Каждый криминальный Нет, главное, поступок. чтобы президент не мешал. Ну, видно, что он мешает Ну, он даже процессам. не замечает, ты видишь? А вы думаете, что сойдет с рук это Хагушу? Это же гражданин России. Пострадал. Но вся надежда на Следственный комитет России.